Я верю в силу интернета, поэтому обращаюсь к вам за помощью. Но сначала напоминание для новеньких на моем канале. Мы с мужем решили переехать в дом и сейчас активно занимаемся ремонтом и благоустройством участка. Посмотреть, как выглядит дом, вы можете в первом ролике. А сейчас у меня вопрос к опытным знатокам и садоводам. От предыдущих владельцев помимо мебели нам достались еще и растения. Большая часть из них прекрасно себя чувствует, но вот этой туи плоховато. Вот в чем вопрос. Возможно ли ее как-то оживить или только выкапывать? Нижние ветки все еще зеленые. Пишите в комментариях, пожалуйста.